Вы мне нравитесь, даже слишком. Дорог сердцу ваш сладкий плен. Я не знаю, как это вышло, и не жду ничего взамен. Просто я улыбаюсь с вами. Вижу вас в полуночных снах. Хоть негоже приличной даме говорить о таких вещах. Я о чувствах читала в книжках. К вам не раз попадали в сеть. Вы давно уже не мальчишка, мне еще предстоит взрослеть, но ведь это совсем не важно, если сердце горит в огне. Мне неловко сейчас и страшно, но молчать тяжелее вдвойне. Вы устали от жизни пресной, я от давящей пустоты. Тогда что мы теряем, если, наконец, перейдем на «ты»?